Условный пожар ликвидирован, дети эвакуированы. В летних оздоровительных лагерях Волгоградской области проходят уроки безопасности, организованные спасателями МЧС. Цель занятий – привить ребятам навыки безопасного поведения в экстремальных ситуациях. Масштабная тренировка пожарных внесла разнообразие и в без того яркую жизнь воспитанников детского оздоровительного лагеря имени Гули Королевой. Он расположен в Городищенском районе. Потушить костер из бронзбойта, примерить пожарную экипировку, шлем и боевку и даже поучаствовать в настоящей спасательной операции. Не каждому школьнику выпадает такая удача. По правилам игры, в форме которого проходило учение, в одном из зданий лагеря произошло короткое замыкание и сработала пожарная сигнализация. Воспитанники и педагоги организованно покинули опасное помещение, а пожарный расчет ликвидировал условное возгорание. Экзамен на знание правил пожарной безопасности ребята сдали и с помощью рисунков на асфальте. Подводя итоги сегодняшнего мероприятия, можно сказать, что в данном учреждении дети и педагогический состав подготовлены к случаю возникновения пожара. Также дети обладают теми минимальными знаниями по пожарной безопасности, которые должен знать обычный гражданин. Такие школы пожарной безопасности пройдут в каждой смене всех детских оздоровительных лагерей Волгоградской области. Во время летних каникул многие ребята остаются дома одни и обязательно должны знать правила противопожарной безопасности и то, как действовать в случае ЧП.